Чёрсу я отдал весь свой жизненный опыт. Все накопленные за 20 лет работы знания нашли в этом фильме свое полное выражение. Я делал его с любовью и предельным напряжением всех своих сил, как памятник народу. Я делал его с таким чувством, как будто мое творчество осуществлялось не в жалком целлулоиде, а в камне или в металле, как будто ему суждено жить в столетиях. Театр да в том огне, погибая всеми смертями человеческими, звериными, растительными, пылал, как дерево или церковь, раскачивался на виселицах, разлетался прахом и дымом от взрывов катастрофических. Фашизм упал на нашу Украину с нечуванной силою и жестокостью. Никому им не погасити світ в душі нашого народу. Никому и ничто не спинит наш народ у боротьбі. Против фашизма мы верим в нашу перемогу, как в историчную обов'язковість и закономерность, и эта вера никого не покинет нас. Закончилась мировая война. Я хочу работать. Я до смерти хочу верить, что не будут нужны герои-мученики, что будет мир. Дописываю Мичурина. Может, он был и не таким, очевидно, не таким. Я откинул всю сумму мелких личных бытовых правд, доискиваясь единственной главной правды этого человека. Мне приятно писать об этом истинном сподвижнике Ленина, скромном и органично глубоко преданном коммунизму, нелегком и сложном человеке. Я вижу в нем себя, пусть простят мне это сравнение. Я принадлежу человечеству как художник. И ему служу. Искусство мое, искусство всемирное. Буду работать в нем до тех пор, пока хватит сил и таланта. Буду. Хочу жить добрым и любовью к людям, к самому дорогому и великому, что создала жизнь, к человеку, к Ленину. Он уже жил своей новой картиной «Поэма о море». Это был его последний рисунок, его самая большая тема жизни и творчества, тема жизни и смерти, любви и борьбы. Что я ей сейчас снюсь в тяжелом тревожном сне. Я так люблю мою Юлю, словно бы и не любил никогда.
Поздним осенним вечером 1956 года она еще не знала, что ей суждено завершить долженковскую поэму о море и поставить по его сценариям фильм и повесть «Пламенных лет», «Зачарованная десна», «Незабываемые», «Золотые ворота». Чувствую, что скоро птицы будут садиться мне на плечи и на голову белую. Птицы летят надо мной.